Три вещи, на которых нельзя экономить в ремонте. Первое – это инженерия. Все то, что зашивается в стены, трубы, электрика, сантехника, это все должно быть классного качества, потому что переделки стоят категорически дорого. Второе – это пол. Мы его буквально ощущаем ногами, и это очень большой визуальный объем. Менять пол после того, как вы его сделали, требует очень больших усилий и выноса абсолютно всей мебели из квартиры. Поэтому пол должен быть классным. И третье – строители. Плохая бригада может испортить любые отделочные материалы и даже самый дорогой ремонт.